Знаешь, сынок, в жизни тебе обязательно встречается один тип людей. Они не злые, нет, не всегда. Но у них язык, как наждак, слова, как острая ножка без ручки, режут и себя, и других. Такие люди не разговаривают. Они обрушиваются, не спорят, нападают. И самое обидное, что они встречаются не где-то в темных подворотнях, а в самых обычных местах, в очереди, на работе, в семье, даже в синагоге. Не дай бог, ты идешь по своим делам, никто не трогаешь, а тут вдруг бах. Кто-то тебе что? Стоишь, не видишь, спешу. Или ты что, не понял с первого раза? И вот ты уже чувствуешь, как внутри все закипает, сердце колотится, язык сам готов выстрелить в ответ. Хочется что-то острое, поставить его на место, чтобы знали, со мной так нельзя. Знаешь, что в этот момент происходит. Ты в ловушку попадешь. Это грубый человек, он как паук. Он плетет свою паутину из провокаций, раздражения и обиды. И как только ты отвечаешь, ты уже в ней. А потом он уходит довольный, а ты остаешься в мыслях. Зачем я это сказал? Почему я могу себе позволить втянуться? Я видел это десятки, сотни раз. Когда я был моложе, я тоже, если кто-то думал хамить, нужно было ответить. Жестко, быстро, умнее, острее. Но с годами я понял, победа в ссоре не приносит спокойствия. Ты можешь выиграть спор, но проиграть себе, потому что внутри остается тяжесть, осадок, будто ты съел что-то несвежее. Я помню, как мой дедушка, мудрый человек, говорил: если ты споришь с дураком, он утянет тебя на свой уровень, а потом победит опыт. Тогда я засмеялся, а сейчас понимаю, это была не шутка, это было откровение. И вот представляю себе, однажды ко мне подошел человек, не просто грубый, а такой, что от него даже воздух стал тяжелым. Он начал кричать, обвинять, раздвигать руки, а я стоял и молчал не потому, что не знал, что сказать. А сказать-то было что? Но потому, что я знал, каждое слово, которое я произнес, станет дровами его костре. А если я промолчу, пламя само потухнет. И вот тогда, сынок, я увидел, как этот человек постепенно развивает рост экономики. Он не знает, кому куда деть свой гнев, его бросить. И вдруг, впервые во время разговора, он посмотрел на себя со стороны. Его лицо изменилось, глаза опустились, а потом он просто сказал: «Ладно, извините». И ушел. После этого я понял одну простую вещь. Иногда самый сильный удар — это тишина, не колышки, не острая фраза, не громкий голос, спокойствие. Потому что грубость живет за счет состояния. Ей нужна сцена, публика, эмоции. Если ты не реагируешь, у нее нет кислорода, чтобы сжечь. Многие не верят, пока сами не попробуют. Они говорят, как это не существует. Такая же слабость. Но скажу тебе по секрету, только сильный человек может позволить себе не существовать. Слабый должен доказать, что это сильный, а сильный просто знает, что он им является. Знаешь, как говорил один мой старый друг из Тель-Авива, когда осел тебя толкает, не пытайся толкнуть его в ответ. Он думает, что ты приглашаешь его на танец. И вот сейчас, слушая это, ты, может быть, думаешь: ну, хорошо, звучит красиво, по-философски, но как это реализуется в жизни? Как поставить на место грубого человека без слов? Об этом я тебе сейчас говорю, но предупреждаю, этот способ не для тех, кто ищет легкие решения. Он требует выдержек, ума, самое главное — внутреннего присутствия. Того самого, что нельзя купить ни за деньги, ни за лайки, ни за чужое одобрение. Так что оставайся, когда я говорю о том, как поставить грубого человека на место без слов. Многие улыбаются и думают: да, что там, промолчи, и все скучно. История. Было это много лет назад, когда я только начал работать в офисе. Я тогда был моложе, горячее, думал, что весь мир — это шахматная доска, а я игрок, который обязан выиграть каждую партию. И вот в один обычный день ко мне приходит коллега, высокий, грубый, голосом, который можно услышать через 2 этажа. Он начал кричать из-за мелочи. «Почему отчет не готов вовремя? Ты что вообще работаешь?» Я думал, как кровь тынет в жилах. Хотелось ответить резко, сарказмом, словом мягким, как бритва,
Но что я сделал? Я просто молчал. Он продолжал кричать. Меня подталкивали словами и жестами. И тогда я вспомнил слова своего деда. Сила человека не в том, чтобы давить на других, а в том, чтобы сохранять достоинство, когда тебя давят. Я стоял спокойно, как будто внутри меня была невидимая броня. В какой-то момент он начал путаться. Его слова теряли остроту. Голос дрожал. Руки опустились. Он чувствовал пустоту там, где ожидал состояния. И, как ни странно, именно молчание, моя спокойная осанка и уверенный взгляд дали ему понять, что со мной так не получится. Через минуту он просто махнул рукой и ушел. И это не единственный случай. Жизнь полная таких людей. В магазине, в семье. Среди друзей один человек громкий, агрессивный, пытается унизить, другой тихий, умный, выдержанный, и вдруг весь гнев рассеивается, потому что у него нет жертв, на которых можно приклеить. Когда я начал это понимать, я заметил интересный эффект. Тот, кто обычно кричит и давит, начинает решать внутренние проблемы. И самое главное, ты сам остаешься в безопасности. Никаких лишних эмоций, никакой агрессии, никаких потерь для себя. Провокации, он не получает этой еды. Спокойствие — это твой щит. Второе. Не поддавайся на провокации. Иногда люди говорят гадости не потому, что они такие злые, а потому, что хотят проверить границы. Это как собака. Если поддаешься, она понимает, что может повторить. Не давай ей такой возможности. Третий. Используй язык тела. Взгляд, осанка, мимика. Ты можешь сказать без слов больше, чем любой крик. Прямой уверенный взгляд, спокойное движение руки, ровная осанка. И человек понимает, со мной так не получится. Четвертый. Контролируй эмоции внутри себя. Очень важно. Я помню, как однажды меня толкнули в метро. Могу сказать, желание ударить было огромно. Но я глубоко вздохнул, посмотрел на человека и просто шагнул в сторону. Он остался злым, а я спокойно продолжал путь. Я чувствовал внутреннюю победу над собой, а не над ним. Пятый. Понимай-ка мотивации грубого человека. Часто грубо скрывается страх, неуверенность, чувство собственной несостоятельности. Когда ты это понимаешь, злоба тебя не захватывает. Ты видишь не врага, человека с проблемами, который пытается разогнать свою внутреннюю уверенность. Позволь поделиться еще одним мальчиком. Это было уже позже, когда я путешествовал по Европе. В одной маленькой лавке старик начал кричать на меня, что я стою не там, куда он считает именно так. Обычно я смотрел бы шуткой, но в тот день я просто улыбнулся, заметил и промолчал. Старик сначала удивился, потом посмотрел на меня так, словно увидел кого-то другого. Его глаза смягчились, голос стал тише. Он закончил свое недовольство, извинился и ушел. Я понял, одно спокойное действие полностью меняет атмосферу. Если суммировать, сынок, урок очень простой. Молчание и спокойствие – самые мощные инструменты против грубости и хамства. И это не пассивность, а активная стратегия. Не нужно кричать, оскорблять или искать. Кто прав? Достаточно того, что твой внутренний мир недоступен для чужого гнева. И еще важная вещь. Это работает не только с грубыми людьми. Это работает и с конфликтами, и ситуациями, когда ты сталкиваешься с несправедливостью. Мир полон шумных голосов, но настоящая сила — это умение слышать тишину и действовать из нее. Помни, сынок, что это требует практики. Не получится с первого раза. Иногда человек попытается повторно проверить тебя. Но если ты сохраняешь спокойствие, сохраняешь достоинство и не позволяешь чужому хамству властвовать над своими силами, ты выигрываешь не в споре, а в жизни. И вот главный вывод. Грубость — это временная сила. Реальная сила — это контроль над собой. Грубость питается вниманием, активностями, реакцией. Лиши ее этого, и она исчезла. Твоя сила в том, чтобы быть выше, спокойнее и мудрее. Когда я говорю о том, как поставить грубого человека на место без слов, многие думают, да, легко сказать. Но как это на замену? Позволь объяснить. Сынок, в некоторых примерах. Это как учиться готовить борщ. Рецепт есть, но без практики ничего не выйдет. Представь ситуацию на работе. Ты получаешь электронное письмо от коллеги, который кричит тебе на всю команду, обвиняет во всех ошибках, использует резкие,
даже обидные выражения. Первое желание ответить в том же духе. Но вот что ты можешь сделать. Совет номер 1. Сохраняй спокойствие прямо сейчас. Закрой глаза на секунду и медленно опускай. Не реагируй на эмоции в письме. Подожди хотя бы несколько часов, прежде чем писать что-либо. Ты удивишься сильно изменит твою реакцию, если дашь себе время. Например, однажды ко мне пришел похожий случай. Молодые коллеги начали кричать на меня из-за ошибки в отчете. Я почувствовал злость, но сразу вспомнил дедовские слова. Сначала подумали, потом подумали. Я просто ответил спокойно и четко, без эмоций. Спасибо за замечание. Исправлю к вечеру. Этого хватило, чтобы гнев человека начал ослабевать. Атмосфера в комнате оставалась спокойной. Совет номер 2. Не поддавайся на провокации. Люди часто пытаются проверить, где находится твоя граница. Например, в супермаркете кто-то толкает тебя в очереди, пытаясь пройти вперед. Можно ответить оскорблением, а можно просто остановиться, сделать шаг в сторону и мягко улыбнуться. Поверь мне, улыбка работает магически. Человек, ожидавший поведения, устойчивости и уверенности, и его агрессия рассеивается сама собой. Я видел это много раз. Один раз в старой книжной лавке меня раздражающий мужчина пытается пробраться вперед. Я просто улыбнулся, сказал «Извините, пожалуйста», и отступил. Он сперва удивился, потом сказал «Спасибо» и ушел. Он хотел ссору, а получил урок. Молчание и доброжелательность сильнее крика. Совет номер 3. Используй язык тела. Язык тела часто говорит громче слов. Прямая спина, уверенный взгляд, расслабленные руки, спокойная походка. Все это сигнал грубому человеку. Со мной так не получится. Например, когда ко мне подошел агрессивный клиент в магазине, его тон был резким. Попытки запугать очевидны. Я не кричал, не спорил. Я просто встал прямо, встретил взгляд и сказал спокойно: «Я понимаю, что вы расстроены. Давайте разберемся». Он сразу сбавил тон. Я мог бы ответить резко, но это бы только усилило конфликт. Язык тела и спокойная речь сделали свое дело. Совет номер 4. Контролируй эмоции внутри себя. Эмоции — это топливо грубости. Если ты позволяешь им захватить себя, ты проигрываешь. Я помню случай в метро. Мужчина толкнул меня, хотел спровоцировать ссору. Раньше я, возможно, ответил, но я глубоко удивился. Посмотрел ему прямо в глаза и спокойно сделал шаг в сторону. Он остался злым, но конфликт не возник, и я чувствовал внутреннюю победу. Я выиграл контроль над собой. Совет номер 5. Понимай-ка мотивации грубого человека. Очень часто за агрессией скрывается страх, неуверенность или чувство собственной несостоятельности. Например, у меня был сосед, который постоянно кричал на детей во дворе. Когда я подошел к нему, чтобы не спорить, а просто с уважением к этому, понял, что у него проблемы дома, стрессы на работе, крики во дворе — способ выпустить напряжение. Я понял, злость была не для меня, а для жизни. Осознание этого помогло мне не принимать близко к сердцу и сохранять спокойствие, применять на работе и в семье. В работе грубость часто проявляется благодаря критике, резким замечаниям или сарказму. Ты можешь использовать вышеописанные методы, сохранять спокойствие, контролировать эмоции, правильно есть, использовать язык тела. Например, вместо того, чтобы сразу спорить, скажи: «Я понимаю ваши замечания. Спасибо за обратную связь. Я уточню детали». Ты не проигрываешь, но показываешь, что не позволяешь грубо управлять собой. В семье ситуация немного сложнее, ведь эмоции сильнее, а личная связь глубже. Представь ссору с родственником, который груб или раздражен. Можно молча слушать, контролировать дыхание, не реагировать на эмоции, а после паузы спокойно объяснить свое мнение. Например, однажды мой племянник начал спорить с моим братом, повышая голос. Я просто смотрел, ничего не мешая. Через пару минут он сам понял, что его эмоции чрезмерны, и сказал: «Ладно, не будем». Молчание и терпение помогли предотвратить конфликт. Применение в общественных местах. В транспорте, в магазине, на улице грубость часто проявляется мгновенно. Здесь важно не ввязываться, не поддаваться на провокации, сохранить контроль. Я видел, как люди начинают кричать на кассу в магазине. Тот,
Кто спокойно улыбается, придерживается правил и не реагирует на хамство, мгновенно меняет ситуацию. Человек ожидает сцен, но получает спокойствие. Регулярная практика. Важно понять, что это не приходит сразу. Техника молчания, контроль эмоций, языка, тело требует практики, начиная с небольших условий. Очередь в магазине, легкая критика коллег, ссора в семье. Благодаря этому ты научишься сохранять спокойствие в более серьезных конфликтах. Тем временем это станет твоей привычкой, и твоя сила будет внутренней, не зависящей от внешней обстановки. И помните, грубость питается эмоциями, вниманием и реакцией. Лиши ее этого, и она исчезла. Ты остаешься хозяином своей жизни. Не нужно кричать, спорить или оскорблять. Все, что нужно — спокойствие, выдержка и понимание, что истинная сила — это контроль над собой, а не над другими. И вот, сынок, мы подошли к самой важной части, к тому моменту, когда все, о чем я говорил, собралось в одну картину. Все, что мы обсуждали — молчание, спокойствие, контроль эмоций, понимание грубого человека — это не просто мотивация советов, а целая философия жизни. Жизнь, как ты уже понял, полна грубости, резкости, раздражения, но истинно проста. Ты можешь контролировать только себя, свое состояние и состояние своих технологий. Все остальное — это обстоятельства, которые модифицируются сложно. Давай я расскажу, как эти принципы работают на практике, если применять их системно. Представь себе день в большом городе: метро, улицы, магазины, офис, дом. С утра кто-то толкает тебя в метро. Обычное, банальное событие. Но если реагировать на это раздражение, весь день пойдет по наклонной. Сердце учится, мысли говорят, настроение падает. Если же ты вспоминаешь наши уроки, с глубоким спокойствием улыбнешься или просто отошьешь в сторону, день идет иначе. Ты сохраняешь внутреннюю гармонию. Тот, кто пытался, ты выводишь из себя, остаешься один на один со своим раздражением. И это работает не только в транспорте, но и на работе. В офисе, где есть строгие начальники или сварливые коллеги, грубость видна снаружи. Через критику, сарказм, давление сроков. Первое желание ответить в том же духе. Но если ты практикуешь спокойствие, сохраняешь достоинство и реагируешь не на эмоции, а на факты, ситуация меняется. Ты показываешь, что твое состояние недоступно для чужого гнева. Один мой коллега раньше кричал на всех, подталкивал, пытался унизить новичков. Я же просто делал свою работу спокойно. Смотри правильно, не вовлекаясь в эмоции. Через некоторое время его агрессия рассеялась сама, потому что никто больше не подпитывал ее реакциями. В семье и среди друзей ситуация немного сложнее, ведь эмоции сильнее, а личная связь глубже. Здесь важно сохранять внутренний мир, даже когда вас критикуют или обижают. Например, у меня был случай с родственником. Он был раздражен из-за стресса на работе и начал повышать голос у моего племянника. Вместо того, чтобы помешать крику, я спокойно посмотрел на ситуацию, глубоко вздохнул и просто сказал ребенку: «Не реагируй на злость, делай это». Через минуту племянник перестал волноваться, а взрослый понял, что злость не работает. Спокойствие — это инструмент, который меняет людей вокруг тебя, даже если ты не говоришь ни слова. Еще один практический пример из жизни. Старший покупатель в магазине начал кричать на кассиру из-за цены на товар. Он ожидал сцен, провокаций, поведения. Я просто наблюдал. Улыбайся, спокойно помоги кассиру разъяснить ситуацию. Человек сначала удивился, потом успокоился. И все потому, что мы не дали источникам питания. Именно так работает стратегия молчания плюс спокойствие плюс контроль эмоций. Слушай, сынок, я хочу, чтобы ты понял одну каждую вещь. Эта стратегия не для слабых. Она требует дисциплины, силы воли, терпения и практики. Тебе придется учиться, не реагировать на провокации, когда внутри все кипит. Иногда будет очень сложно. Грубость удара оказывает самое сильное воздействие на место, на твою гордость, на самоважность. Но помни, настоящая сила не в том, чтобы кричать громче, а в том, чтобы быть выше. Спокойнее, мудрее. И вот еще один секрет. Тем временем, когда ты соблюдаешь эти принципы каждый день, ты начинаешь замечать интересный эффект. Грубые люди сами начинают менять свое поведение вокруг тебя. Почему? Потому что твоя внутренняя сила,
Спокойствие и красота создают вокруг тебя ауру, которой нельзя манипулировать. И самое приятное, ты больше не теряешь энергии на пустые конфликты. Твоя жизнь становится чище, яснее, спокойнее. Теперь поговорим о ежедневной практике. Чтобы это реально работало, необходимо внедрить принцип постепенности. Начни с мелких вещей в очереди, в транспорте, с соседями, коллегами. Перед ответом обратите внимание на язык тела, движения и паузы. Заметь, как изменить реакцию других людей, когда ты не реагируешь на агрессию. Потом переходим к более сложным ситуациям. Работа, друзья, семья. Практикуй терпение, наблюдение и понимание мотивов других людей, и постепенно это станет частью твоей личности. Также важно развивать самосознание. Часто мы реагируем на грубость автоматически, не осознавая, что внутри нас задето. Практикуй паузы, наблюдая за своими подтверждениями. Анализируй ситуацию. Когда ты понимаешь свои триггеры, ты получаешь контроль. И это ключ к мастерству. Грубость больше не является источником твоей жизни. Помни, сынок, грубость – временная сила. Она питается реакциями. Тишина, спокойствие, достижение – вечная сила. Ее нельзя купить, украсть или написать. Она возникает внутри. И когда ты владеешь этой силой, ты начинаешь видеть мир иначе. Люди, которые раньше раздражали тебя, становятся просто частью фонаря. Ты сохраняешь энергию для важных дел, для семьи, для себя. И в заключение хочу, если тебе близка такая философия, если тебе интересно учиться жить мудро, оставаться значительно без агрессии и действовать грубо и без криков, подпишись на канал. Здесь мы будем разбирать реальные ситуации, делиться опытом, учиться управлять собой и жизнью. Каждый следующий урок будет практичным, честным, без пафоса и настоящей мудрости. Ты увидишь, сынок, как маленькие шаги, глубокая уверенность, улыбка, молчание, эмоции, контроль превращаются в настоящую силу, меняющую жизнь. И помни, твоя сила в тебе самом. Сохрани ее, развитый и грубый никогда не сможет управлять тобой. Шалом, сынок, жизнь дается не для того, чтобы кричать, а чтобы быть мудрым, обширным и спокойным. И если ты готов идти к этому дорогому, оставайся с нами. Мы вместе научимся жить с достоинством и силой, которая не разрушает никакую грубость. Краткое,